Моторчик печки Chevrolet Aveo T300 такой же стоит в Chevrolet Cobalt. Вот он разбирается. Ну, не совсем просто, но разбирается все же. Вот они, свистящие подшипники. Те самые, которые начинают свистеть через какое-то время. Первый, которым появляется доступ, и второй, если снять вот это вот лопасти. Поддевается иголочкой вот эти кожушка с подшипников. Это уже его снял. И видно, вот так видно, да, прорези внутри для закладки смазки. Можно, в принципе, добавить и назад вот этот вот кожушок установить. Защелкивается, он без повреждений, иголочкой снимается. И туда заходит в пазы. Я думаю, проблема решится. Соберу, посмотрю. Ну и, конечно, ремкомплект, чтобы поставить назад, можно взять или на пластины и там герметиком по шву заделать. Там же прорезается для демонтажа. Вот они, эти подшипники. 2 штуки. Все смазать тут можно. Факт.